Всем привет! Сегодня у меня на очереди достаточно экзотическая рыбка, которую мало кто ловил, да и в целом слышал о ней. Впервые я сам с ней познакомился в прошлом году на этом же ручейке и тоже стоял и думал, что это за рыбка такая. Сейчас нашел стояночку их, маленькая стайка. Так как ловил я его только на опарыша, решил ничего не придумывать и пойти попробовать повторить опыт. Стайка мелкая, рыбки сейчас на вид сантиметров 5-7, но тем не менее попробуем их поймать. Это была даже одна поклевка, нужно соблазнить рыбку. Знаю, что они живут в таких ручьях с хорошим течением, песчаных, как правило, и знаю, что ими активно питаются хариус и форель. Вот, и опять убежала. Она, получается, даже на крючок сесть не может полноценно, и поэтому не успевает уколоться, поэтому может несколько раз клюнуть. Даже на крючок не садится. Так. Вот такая вот маленькая. Не уверен, сфокусируется ли полноценно. Вот такая рыбка. Малюсенькая. Камера мне даже особо не фокусируется. Не могу отказать местному жителю. Видишь? А местный житель тоже в шоке. Очередную рыбку ловить. Сегодня это даже самая крупная. Попытки его сфотографировать, получается только лишь падение. Маленькая, красивая, напоминает вьюна, и насколько я знаю, они из одного рода. И я подумал парочку себе даже в аквариум попробовать взять. Посмотрим, адаптируется или нет. А так, да, в ручьях, в лесных. Есть каменистое дно, песчаное, то ее можно вполне себе найти. Знаю, в детстве многие ловили на нее, как на живца, и неплохо вполне справлялись. Но, правда, рыбка не очень широко распространена, поэтому не все про нее слышали. Все, спасибо за просмотр, желаю успехов, ищите и находите свои трофеи. Челлендж продолжается.